Здравствуйте, здравствуйте. Сагат не убежит, Сагат не убежит. Так нечего терять, карты на стол, ведь это топ-прайс, все, ага. Сагат. Стук в дверь. 2026. Стук в дверь. Так нечего терять. Мы поняли. Так, ну это новое творчество Сагата. То есть, а записки одержимого, они когда вышли? В 23-м году. Прошло 3 года. Ну, может, кто-то видел мои старые реакты на Сагата. Мне не нравится Сагат как текстовик. К исполнению, ну, почти нет вопросов. Типа, такой стилек, хорошо. Про его лирику я не буду лишний раз проговаривать. Про то, как он пишет, насколько он бесталанно пишет. Писал. И вот что-то новенькое. Мне заказали, новиночка, стук в дверь. Когда вышла? 6 февраля, буквально 4 дня назад. Ну, давайте послушаем. Ну, Сагат все-таки не загрузил лирикс на Genius, но зато текст есть здесь. Поехали. Какую сказку в этот раз расскажет нам Сагат? Мне кажется, лучше знаете, как сделать сейчас. Все, поехали. Все в округе замерло, будто время не осталось никого. Старое мое безлюдное село поразъехалось да померло. Шок потревожил меня стук, это вряд ли заблудал какой-то мой старинный друг. На вопрос отдам молчание, только лишь. Я не узнаю Сагата, уже полтрека прошло. Ни одной смены ударений, ни одной хуевой рифмы. Даже какие-то раскладочки интересные. Что? Механа из топ-10 выперли? Реально, а кто мне задонатил больше? Ой, Рики, а что с тобой? Рики, ты по новым никам начал донатить. Капец. Что с Сагатом? Какой-то мой старинный друг. На вопрос отдам молчание, только лишь метели звук. Кто-то бродит в непогоду, ночью средь наших округ. Снова этот суп, я распахиваю дверь. Разъяренный, плевать, если это злодей. Думал, со мной играть, лучше не надо победу на пороге никого, лишь это чертова метель. Какого черта, кто ты? Я сижу с видом на снегу, чьи тогда кто-то был здесь. Ладно, еще все-таки есть рифм касания дыхания, типа округ, звук, друг, стук, хорошо. Но он даже Сагат не меняет ударение в треках больше. В этом треке он не меняет. Все в округе замерло, будто время не осталось никого. Старое мое безлюдное село, так кого ж там занесло? Стук в дверь, кто бы это мог быть, не открывай. Стук в дверь, но тогда бы все поняли. Вокруг ни души, но где мое ружье? Редко кто в моей глуши, нехорошее чутье. И даже припев хороший. Это даже не припев, это прям полноценный хук от Сагата. То есть вот прям... И даже не вот таким вот голосом он читает, а вот прям, ну навал жесткий. Вау! Он бы не ждал гостей. Шлюпки звук, ночь воет за окном метель. И слышь, друг, какого лешего ты тут забыл? Лучше бы, когда это чертова дверь.
Ну ладно, ладно. Говняк произошел в самом конце. Лишь в юге звук, ночь воет, за окном метель. Нет, я 10 Сагату не поставлю, блядь. За фит ЛД стало немного спокойнее. Сагат заточил немного скиллы, но все еще есть лишь в юге звук, ночь воет за... Что, блядь, он несет? Погодите. Лишь в юге звук, ночь воет... Погоди, то есть тут нужна запятая. Лишь в юге звук, ночь воет за окно... А метель что тут забыла, блядь? Так, нет, погодите, надо разобраться. Надо разобраться. То есть, стук в дверь, кто бы это мог быть? Не ждал гостей, лишь в юге звук. То есть, он не ждал гостей, лишь в юге звук в этот момент. То есть, он не ждал гостей, слышал только звук в юге. Хорошо. Ночь воет. А, вот так это должно выглядеть. Тут просто запятые забыл поставить, Сагат. За окном метель. Все. Хорошо. Хорошо, получается... Я зря напиздел. Просто я не увидел запятых, я нихуя не понял. Хорошо. Не, это не альбом, это сингл. На Genius текста не было. А то я знаю тебя, Градус, ты бы насрал. Не открывай вдруг зверь, нет. Нет, блядь, почему где-то есть запятые, где-то нет запятых? То есть нет, тогда бы псы подняли лай. Окей, ну я просто доебался по фану. Вокруг ни души, а ну-ка, где мое ружье? Ну, блядь, ну как так можно? Где мое ружье? Редко кто в моей глуши. Ну, обитает. Ну, ладно, тут можно не доебываться. Стук в дверь, кто бы это мог быть, не ждал гостей, лишь юги звук. Ночь воет. За окном метель. Эй, слышь, друг, какого лешего ты тут забыл? Ох, лучше бы тогда эту чертову дверь я не открыл. Он не переставил тут слова, то есть... Это полноценная сторителлинговая строчка от Сагата. Он ни одно слово не поменял местами. В угоду рифмы, блядь. Смысл не размыт в угоду бита. Что с Сагатом, блядь? Сагат заболел? Сагат заболел? Не-не, я пока что не доебываюсь. Ну, просто, типа, запятых нет. Это похуй, типа, по исполнению мне нравится. Я сейчас просто... Я хочу найти, до чего доебаться. Погоди. Может, я сегодня просто не в ударе. За 13 треков в альбоме 600 рублей примерно. 13 умножаем на 44. Да? Да, все правильно. Просто очень много альбомов кидают, поэтому такой ценник. Раньше было меньше. Сагат ЛД услышал просто. Готовится к фиту. Все в округе замерло. Окей, тут тоже запятая. Будто время и не осталось никого. Замерло будто время. Окей, нормально. Не осталось никого. Старое мое безлюдное село поразъехалось да померло. Блять, да замечательно. Что с Сагатом? У меня сейчас мир рухнул. Но вдруг потревожил меня стук. Это вряд ли заплутал какой-то мой старинный друг. На вопрос, кто там, молчание, только лишь метели звук. Кто там бродит непогоду ночью средь наших округ? Это реально теперь сказки. Даже не косноязычные, русского языка присутствует. Ебать. Снова этот стук, и я распахиваю дверь, разъяренный, и плевать, если это злодей. Вздумал со мной играть? Лучше не надо. Поверь, но на пороге никого. Лишь эта чертова метель. Какого черта? Кто ты есть? Вижу следы на снегу чьи-то. Да, кто-то был здесь. Захлопнул дверь, вдруг чье-то касание. За спиной почувствовал чье-то дыхание. Тут, по сути, тоже запятая. Все в округе замерло, будто времени... Блять. Это... Давайте еще раз. Надо закрепить теперь этот трек без текста. И мне нужно сформировать оценку. Текст замечательный. Ну, не замечательный, прям вот замечательный. Для Сагата, ебать нахуй, он просто на 3 головы выше ускакал в плане текста. Вау. Я очень удивлен. Походу, теперь Сагат явно лучше Нюберга. Теперь точно. Сагат постарался.
Поскольку я не сомневаюсь, что это не гастрайтовый текст. Ну, да, он не нанял гастрайтера, потому что тут нихуя нет запятых, блядь, Сагат так текста и пишет. Все в округе замело, заверло, будто время не осталось никого. Старое мое безлюдное село поразъехалось да померло. Потревожил меня стук, это вряд ли заблудал какой-то мой старинный друг. На вопрос отдам молчание, только лишь метели звук. Кто там бродит в непогоду, ночью средь наших округ. Снова этот суп, я распахиваю дверь. Разъяренный плевать, если это злодей, думал со мной играть. Он даже не посыпался на fast flow, блять, да что с Сагатом? Что с тобой, Сагат? Уважение, уважение, однозначно. Я начал уважать Сагата. Разъяренный плевать, если это злодей, думал со мной играть. Лучше не надо поверить, но не пора, никого лишь это чертова метель. Какого А как ты мат написал, что его пропустило в чат? Все в округе замело, замерло, будто время не осталось никого. Короче. Старое Ладно, мое дослушаем. безлюдное село. Так кого ж там занесло? Стук в дверь, кто бы это мог быть, не открывай. Стук в дверь, но тогда бы все поняли. Круг не души, ну-ка, где мое ружье? Редко кто в моей глушилой нехорошее чутье. Ты мог быть, не ждал гостей. Жмёкий звук, ночь воет за окном метель. И слышь, друг, какого лешего ты тут забыл? Лучше бы, когда эта чертова дверь не открыл. Даже рифма забыл, открыл, не портит особо. В этом плане похуй. Кайф, кайф. Этот трек получает 9 из 10. Почему не 10? Потому что на 10 не хватило. Не-не-не. Короче, ну на 10 не хватило, потом... Что с подсветкой? Почему она зеленая? Что? Что произошло с подсветкой? Все, она снова белая. Что это было сейчас? Она переливается? Короче, на 10 не хватило, но это очень хорошо. Это очень хорошо, возможно, я переслушаю и добавлю себе в плейлист, потому что вот это реально круто. Тут и навал, и fast flow, и бит прикольный, но чего-то мне вот прям, ну, не прям, чего-то чуть не хватило, но я готов. Если Сагат закрепит результат, это 10 будет, 100%. Я жду, теперь я жду фиты с ЛД. С Лжедмитрием. Теперь я уверен, Сагат может. Это так называемый репрезент, господа. Это был репрезент. Получается, кто задонатил-то? А кто задонатил-то? Ну, такой замечательный трючок. Сука. НК, спасибо большое за 110 с погашением комиссии. Прощайте.